Друзья, всем здравствуйте. Вы смотрите канал Политбюро. Как всегда, благодарим вас за ваше внимание и доверие к нашему проекту. Не забудьте это видео поддержать и вашим лайком, подписка на канал и пишите ваши вопросы или комментарии, друзья. Для нас это очень важно. Олег Попенко с нами на связи. Олег Иванович, здравствуйте. Рад видеть. Да, добрый день. Олег Иванович, хотел бы с вами начать с довольно такого тревожного заявления народного депутата. Нагорняк его зовут, его фамилия. И в одном из эфиров он сказал, что нам нужно готовиться к самой сложной зиме в истории независимой Украины. Этот холодный период будет сложнее, чем в 2022 и 2023 годах. Если есть возможность установить минимальные солнечные панели, аккумуляторы или генератор, лучше об этом подумать уже сейчас. В целом хотел узнать у вас, какая сейчас ситуация с энергообеспечением украинцев? Скажем так, стабильно плохо. В среднем отключения в сутки отключения по Украине, в среднем 10-12, в некоторых регионах до 14 часов в сутки идут отключения. Опять же, в каждом регионе по-разному есть неочередные отключения, есть там аварийное отключение у Корнера, но в среднем от 10 до 14 часов. Как по мне, ситуация не изменится в лучшую сторону. Даже ну, вот на какое-то время, да, там, на месяц, может быть, там, в августе, в сентябре, ситуация будет лучше, чем сейчас. А, то есть отключения будут 6-8 часов, и касаться это будет периодов а, пиковых нагрузок, то есть с 7, 7 до 11 и с 17 до 23. А базовое потребление останется. А, ну, в принципе, базов, там, времена базового потребления отключения не будет. Что касаемо совета на Горняка, который он давал, там, солнечные батареи, еще, ну, солнечные батареи не спасут зимой. Потому как у нас э, выработка электроэнергии солнечным батареям и зимой составляет не более 10%. Потому, ну, это там 3 дня. Ну, пускай это будет 10 дней, но с меньшей мощностью. То есть, по сути, они не выполнят ту функцию, на которую ее будут перекладывать. Единственное, что э, эта покупка спасет украинцу, проживающих в квартирном доме, это покупка зарядного устройства, тюп, типа экофло блювети и так далее, а, которое нужно необходимо установить в э, насосной группе, в, насосной, э, в насосном отделении для того, чтобы подавать электроэнергию насосы, которые будут подавать тепло, э, горячую холодную воду в дом во время отключений э, зимой. Это, и, вот это главное что нужно сделать всем украинцам, которые живут в новоквартирном доме и чьи дома выше пяти этажей. Буквально вчера увидел э, ваше видео, э, комментарий, что вся помощь от западных партнеров по энергетике стоит на складах, энергоатом отказывается выделять финансирование на установку. И решил более детально просмотреть и действительно есть информация о том, что агентство USAID передало Украине 96 установок на 55 мегаватт для 32 городов и 3 университетов. Однако только одна из них была установлена. Но мне кажется, это уже какая-то грустная классика украинской политики. А в чем же ж вопрос тогда? А в чем вопрос в нерадивости органов местного самоуправления, которое не в состоянии организовать нормальную работу. Сегодня утром мне написали, уже сказали, что вроде бы как 7 подключено. Ну, вроде бы как, да. Плюс там еще 3, но ну, может быть 10 подключено. То есть из 96 подключено 10. А все остальные стоят, когда электроэнергия нам нужна сейчас. И работать нужно было проектную работу, заказывать еще в прошлом году. Многие начали работу только в этом году. А то денег не хватает, то людей не хватает, то желания, то организованность. Вот как в Киевской области, когда ЮСАГИ выделила установку, она на балансе одного коммунального предприятия, землю выделили другому коммунальному предприятию, а деньги третьему. И директор третьего предприятия говорит мне, говорит, Олег Иванович, я с удовольствием. Но я не хочу потом, чтобы меня затаскала прокуратура. У меня, на баланс... у меня земли нет, на балансе установки нет. Как я могу выполнить работы, оформить закупку через прозора, если у меня ничего это нет, это же запрещено. То есть, ну вот таких случаев достаточно много. Это неорганизованность, неготовность, нежелание, ну масса факторов есть, которые на это влияют. Это же не только этот случай, а случай с энергоатомом, это вообще запредельный случай. Когда они 28-мегаваттную установку, наратом который обладает штатом работников, несколько десятков тысяч человек, не может установить эту установку полтора года. Притом они прозвитували про эту установку на заседании комитета Верховной Рады, соответствующего энергетического, о том, что она работает. Но по факту она точно не работает, потому как она не может работать в 72 часа в тестовом режиме. Не говоря уже о полноценном режиме. Как-то так это все выглядит. А что сейчас в целом делают энергетики, готовясь к зиме 2024 года? Ну, у энергетиков достаточно много работы. В первую очередь это капитальные текущие ремонты и оборудования. И не только атомное оборудование, я думаю, в какой-то степени идет работа и на тепловых станциях. Тот же ДТЭК зветувал о том, что они проводят по возможности капитальные текущие ремонты своих теплоэлектростанций. Ну, то, что можно, очевидно, возобновить, понятная информация не раскрывается, где, но достаточно того понять, что работы тоже ведутся. Это основное, что нужно делать, потому что э, у нас нет возможности построить быстро э, ту же маневровую генерацию, которая была сказана там в большом объеме. Э, ну, как, как вы видите, э, количество установленных станций и количество э, имеющихся у нас, они ну, разнятся, давайте так мягко скажем. Угу. Да, и скорость выполнения этих работ тоже э, крайне низкая. К тому задача восстановить имеющуюся генерацию по возможности, чтобы можно было ее запустить ближе к Земле и покрывать часы пиковых нагрузок. По информации, где-то месяц назад на энергорынке были повышены предельные цены, или так называемые прайс-кэпы. Оказало ли это положительное влияние на энергетическую отрасль Украины? Знаете, поднятие стоимости электроэнергии – это вообще отдельная история. В мае месяце стоимость электроэнергии выросла на 25%, в июне еще на 25%. Фактически рост электроэнергии на рынке до 50%. Помогло ли это рынку? Ну да, энергатом начал продавать электроэнергию намного дороже. Они дважды вышли на торги и продались по очень серьезной цене. Поможет ли это а в энергетической ситуации в целом, ну, я сомневаюсь. Да, денег у них есть, но у них и в фонде восстановления энергетики, по официальным данным Минэнерго, там 760 миллионов евро, это без кредитов. Еще 600 миллионов кредитов у нас есть от ЕИБ и ЕБРР. То есть у нас есть порядка 70 миллиардов гривен на восстановление энергетики. Это денег более чем достаточно. На, ну, на ближайший год-два. Ну, главное освоить эти деньги, а не в планах, как делает Минэнерго, что мы хотим строить третий, четвертый, пятый, шестой блоки, а Хмельницкая достраивать, строить и так далее. Это дорога в никуда. Потому что маневровая генерация, генерация нам нужна сегодня, сейчас, завтра, в этот отопительный сезон. А атомные блоки – это 10-15 лет строительства. Потому, ну, если таким путем, как идет сейчас, Минэнерго, Энергоатом, когда все деньги спылесосятся с рынка и будут запускаться на Хмельницкую с, ну тогда она ждет ну, очень тяжелой, тяжелая перспектива этой зимой. Олег Иванович, но как раз о повышении, вы знаете, я на чем думаю, у нас же там были, если не ошибаюсь, 90 миллиардов да, в целом, это долги за коммунальные услуги, и если граждане не могли платить по старым тарифам, то что же будет теперь уже по новым, как в целом изменится ситуация с этим вопросом, и вы видите какие-то попытки государства позаботиться о тех, кто не в состоянии платить по повышенному тарифу, ну, скажем так. Те э, субсидии, которые мы сейчас имеем, мне кажется, они все равно недо, недостаточные. Ну, о долгах. На 1 января 2022 года э, задолженность за жилищно-коммунальную услуги составляла 81,3 миллиарда гривен. На 1 января 2022 года. За время полномасштабного вторжения Российской Федерации долги э, за коммуналку выросли за 200 миллиардов гривен. Это по моим личным расчетам. Точная цифра не публикуется, но те данные, которые я сумел собрать, те неплатежи с учетом оккупированных территорий и так далее, и так далее, сумма задолженности больше 200 миллиардов. А вы правы в том, что когда говорите о том, что любой рост коммунальных тарифов будет всегда приводить к повышению задолженности за жилищно-коммунальные услуги. Потому как ну, людям физически нечем платить за коммуналку, у них нет денег, у них не хватает возможности, ну, вообще нет. Нет денег, давайте честно говорить, что зарплаты не растут, пенсии там растут копейки, а коммунальные тарифы, только электроэнергия выросла дважды. То есть на 60% 1 июня прошлого года и 1 июня этого еще на 60%. То есть это реально рост платежки там, 1000 гривен только отдельно за электроэнергию и за обслуживание многоквартирного дома. Заботятся ли государства? Ну да, они заявляют о том, что они будут выделять больше субсидий. Но при этом, как показывает практика, количество субсидий будет урезаться. Но как финансировать э, субсидии, финансировать пенсии? Нечем. Ну, на сегодня, например, казначейство блокирует любые выплаты, в том числе и за электроэнергию. С, там, с 10 июня этого года ни одного платежа по казначейству, даже по защищенным статьям, даже по заработной плате, тем же работникам, мэрии и всех остальных, все закрыты по казначейству. То есть денег вот так фактически у нас на сегодня нет. Можно ли это назвать неким тарифным геноцидом? Вы знаете, это штампы, тарифный геницид, как бы мы это ни называли, это реальная проблема, которую никто не хочет решать. Отсутствие какой-либо тарифной политики в Украине, это же результат, это результат бездействия власти последние 10-15 лет, когда никто не занимал, ну 10 лет когда никто не занимался вопросом тарифно, тарифной политики, элементарно, чтобы было понятно, как платить, кто должен платить. Но поднимать тарифы для всех категорий населения, но ну это абсурдно. Тарифы надо поднимать для тех категорий населения, которые а, позволяют себе тратить на электроэнергию там, 500, 1000, там, 2000 киловатт. Как это происходит в нормальных цивилизованных странах? США, например. До 500 киловатт ты платишь условно полдоллара, после 500 киловатт-доллар, после 1000 киловатт ты платишь а, полтора доллара. И тогда это стимулирует и энергоэффективность, и экономию, и все остальное. А у нас Уравниловка, а, условно бабушка, ну, это моя мама, 87 лет, она платит за электроэнергию так же самое, как а, любой олигарх-фонополист. Ну где же тут а, а, тарифная политика, где здесь нормальное отношение к людям? Поэтому ну, здесь вот вопрос стоит, почему, почему это не делается. Ну, была практика, нормальная практика, правильно. Разделили гривна 44, гривна 68. доводите вводите новые шкалы для потребителей, да, ну, может человек позволить, построил себе человек дом 500 квадратных метров, наставил себе техники. Ну, красавец, есть, заработал он денег, честным путем. Если не честным, пускай им НАБУ занимаются там антикоррупционные органы. Заработал деньги, окей, может себе поставить, позволить себе пользоваться тысячу киловаттами. Пускай платит, как во всем мире. И это правильно. Так работает в Польше, во Франции, в Германии. С газом такая самая ситуация. В Украине нет. Всех под одну ребенку. Ну да, это в никуда, это просто люди будут платить за электроэнергию, последние, а долги за тепло, за горячую воду, за холодную будут нарастать, но будут нарастать до такого уровня, когда у них просто закончится деньги, и они вынуждены будут продавать квартиры. И что тогда дальше будет? Куда мы будем двигаться? Потому что люди будут просто жить на улицах тысячами, десятками тысяч. Ужасные, конечно, прогнозы. А кстати, как вы относитесь к тем заявлениям, которые недавно делала Тимошенко по поводу честной цены? Там она вообще называла около 1 гривны. Ну, если точно 97 копеек она говорила. С другой стороны, тот же Нагорняк, с которого мы начинали, он в этом же эфире сказал: Я не сомневаюсь. В 2025 году, в мае, цена будет поднята вообще до 7 гривен. Я не сомневаюсь, в том, что цену поднимут. И, насколько я знаю, Минэнерго тоже так э -э, колебается. То ли в следующем году поднимать стоимость электроэнергии, то ли это в этом году уже делать. Потому что здесь не факт, что э -э, до 7 гривен, может, они и в этом году поднимут. Ну, ну пока, пока не точно. Остальные тарифы, я знаю точно, вот в июне, перед тем, как сессия разбеж... Рада разбежалась, они серьезно рассматривали вопрос о том, чтобы поднять тарифы на тепло, на горячую воду, на услуги по распределению газа и на стоимость газа, принять такое решение и поднять все эти тарифы. Потому вполне возможно, нас стоит ожидать, нам стоит ожидать выравнивания рыночных цен всех. Что такое рыночная цена, ну, вот, будут называть, ну, называют у нас сейчас рыночная цена это там 7,5 гривен, хотя для обленерго компенсация рыночной цены идет по 8,5 гривен. Угу. Рыночная цена для газа ну это 14 гривен в Украине, то есть э, стоимость тепла и горячей воды э, в рыночной цене вырастет в два раза. Если в Киеве сейчас платится 1654 гривны 41 копейка за геокалорию, или там за квартиру 50 метров квадратных 2-2,5 тысячи, ну, значит, люди будут платить 5 тысяч за 50 квадратную э, квартиру за отопление, только за отопление. То есть вот приблизительно так это будет выглядеть. Олег Иванович, в заключение хочу попросить вас некого совета, советов, э, которые бы вы дали украинцам, чтобы максимально легко пройти э, и эту зиму, и в целом отключение в период, тот, который мы сейчас наблюдаем. Одна из самых главных задач людей, это в первую очередь относится к тем, кто проживает в многоквартирных домах, это обеспечить подачу электроэнергии в насосной группе. Uh -huh. Это для тех, кто проживает в домах выше пяти этажей, потому что пятиэтажных домов в большинстве, но это надо проверять, а там работает за счет гидравлики, то есть гидравлическим путем поднимается отопление до пятого этажа. В девятиэтажках это невозможно, а там стоят насосы. Они работают на электроэнергию. На, вот, при выключении электроэнергии необходимо обеспечить подачу электроэнергии. Единственный нормальный, здоровый способ, который может это решить, это установка зарядных станций, ну типа Блюетти, Экофло, установку ее в насосной э, группе э, для того, чтобы на момент отключения подавать тепло. Потому что дома имеют свойство размерзаться так само, как размерзаться и сети, тепловые сети, вода и все остальные. есть в хрущевке или в панельке девятиэтажке, ну панелька панельке девятиэтажка замерзает без э, э, отопления, где-то за, при температуре минус 10 и ниже, замерзает там до 36-40 часов. Ну плюс-минус там, в зависимости от стороны ветра и так далее то вот самое главное, это вот купить эту зарядную станцию и установить хотя бы, чтобы работали насосы. Я не говорю за лифты, потому что дома есть разные, на лифт может потянуть там стоимость и 100, и 200 тысяч гривен, и больше, в зависимости от дома, от мощности насосов, лифтов, все остальное. А для насосов достаточно там станции 50-70 тысяч, для того, чтобы обеспечить элементарную подачу отопления в дом, и это реально спасет людей. И второе, что надо сделать, это проверить состояние сети. Я имею в виду сети, это электросети, квартира в подъездах и а, щитовые щитки. Щитки это на этажах, щитовые в подвал. Необходимо проверить их состояние и убедиться, что там нет жучков, что там все нормально. Потому что многие из них не заглядывали уже там по 50 лет. Потому что а управляющая компания на это деньги людей не платят, самостоятельно mm. люди этим не интересуются. А потом выгорает целыми подъездами, как это было в, в, том же Киеве в прошлом году, когда выгорел подъезд, и люди ну, реально несколько там, под сотню человек а вынуждены были искать себе жилье. Это те случаи, которые мы знаем. На самом деле, случаев по Украине намного больше. Друзья, запоминаем, пользуемся и, конечно же, передаем э, друг другу для того, чтобы быть подготовленными к этому периоду. Олег Иванович, <coughs> Олег Иванович, вам благодарен за участие в этом разговоре. Вам желаю доброго здоровья, хорошего дня и, конечно, благодарю за участие э, в нашей программе.